Ну что, удивил меня Black Princess бутоны. Кто бы мог подумать. Май заканчивается, но май жаркий такой был. 2 бутона. Просто чудеса. Чудеса чудес. Так вот. Класс. Красота. Кстати, я больше думаю, что вот этот трекшн, да, трекшн розовый полезет. Тут что-то глухо. Только листики и все. Так. Вот ждем. Это вот у меня еще в этом году застрял. Из-за него-то все началось. Фея, вот он как. Ладно. Будем, как говорится, ждать. Там один листик оставила. Щупаю рукой. Ой. А вот он все малехонький. Вот тут вот он. Что-то у нас еле шевелится. Ладно, вот что будет. Нас порадует скоро. Своим цветением. Ура!